А в этом выпуске я побывал на встрече русских рестораторов, отметили получение гражданства у Сереги, попробовал себя в гольфе, а также посетил костюмированный бал и мексиканский День мертвых. Поставьте лайк этому выпуску прямо сейчас, чтобы не отвлекаться, и приятного просмотра! Ребят, сегодня воскресенье, и меня пригласили на одно мероприятие, где соберутся наши российские рестораторы, которые уже делают бизнес здесь, в Аргентине. Поэтому идем, знакомимся, смотрим, общаемся. Прежде всего, хочется узнать, ради чего это мероприятие, для чего оно нужно, и давайте просто об этом нам расскажет Стас, один из организаторов. Привет, меня зовут Стас. Мы вместе с Максимом Ларионовым решили создать такое бизнес-ток-шоу или шоу, назвали его «Базар-шоу». Это формат о том, что есть куча мигрантов, которые приехали сюда, русскоязычные, и открывают здесь заведения, рестораны, детские сады, комплексы услуг. Ну, в общем, все абсолютно. А вот, кстати, Максим, давай сюда подходи. Вот, собственно говоря, один из организаторов. У нас двое, да. Максим, помимо этого, был сегодня еще и спикером. Он основатель проекта «Игра в ПА». Проект занимается доставкой и продажей игры. Проект занимается доставкой и продажей рыбы и всего, все, что связано с этим. Я просто предприниматель, и мне интересно вот сегодня было послушать историю 5 предпринимателей и узнать, как же они зарабатывают в ресторанной сфере. Ну и сам проект «Базар-шоу», он рассчитан на то, что мы собираемся по определенной теме, там, будто это воспитание детей, детский сад и все остальное, или ресторанная сфера, и собираем именно тех людей, которым это интересно. И я надеюсь, что наш проект, возможно, получится. Я очень надеюсь, что он усилит наше комьюнити русскоязычное в Аргентине. Очень вас ждем. Надеюсь, мы создадим это большое бизнес-сообщество. Не просто бизнес даже, а сообщество крутых ребят, где все максимально понятно, прозрачно, интересно. И здесь мы начнем развивать нашу русскоговорящую, так скажем, диаспору, о которой мы давно все мечтаем. Привет, друзья! Я Виктор Лыков, и совсем скоро я открываю в Буэнос-Айресе кафе «Бабалу». Я вообще собирался открывать его еще в прошлом декабре, но плавно перетек на этот декабрь. Наверное, такого у меня никогда не было, потому что обычно бары я строю за 3-4 месяца. Но другая страна, другой язык, другой менталитет, другие правила, все по-другому. Но это не менее интересно, как огромный опыт в барно-ресторанном деле. Очень скоро приглашу вас на завтраки и бранчи в микроцентре. Кафе «Бабалу», угол Парагвая и Реконкисты. До встречи! Всем привет, меня зовут Дима Красавин, я один из сооснователей бюро «Арболь». У нас такая концепция довольно интересная. Это утром это кафетерии с кофе-спешлти, а вечером это винотерии, то есть как бы 2 в 1. Работаем уже 3 месяца в Палермо, так что заходите в гости. Вамос! Привет, я Ксюша, это Костя, и 6 месяцев назад мы открыли ресторан «Музыка» в Палермо-Сохо. Концепция нашего ресторана – это патагонди, это патагонские продукты, скандинавский минимализм и азиатские методы приготовления и соуса. Мы работаем в формате fine dining по вечерам. Приходите к нам в гости.
Привет, мы команда Блин-Блин. Яна Блин и Катя. Катя, блин. Мы находимся в Аргентине 10 лет и 6 лет соответственно. Первый наш локаль мы открыли, первый блинную 14 февраля и второй бар-ресторан блинную 24 августа этого года. этого года. Приходите к нам. Bienvenidos siempre. Ну, на самом деле мне понравилось. Я услышал интересные кейсы ребят, кто как начинал, с какими подачами, кто как развивает бизнес. И зачастую даже эти кейсы принципиально разные и в одном и том же вопросе полярно разные мнения. Вот. Но тем интересней. Мне очень понравилась комьюнити и вся организация. Поэтому я отлично провел время. Надеюсь, вам тоже было бы интересно это увидеть. И если да, то вот у ребят есть проект Базар-шоу. Присоединяйтесь, участвуйте. Ну, а после мероприятия встретился с девчоночками симпатичными. Тут одна из них аргентинка, другая русская. Вот, есть у меня такие. Вот, например, одна красотуля. Вот вторая. Вот, и мы решили погулять. А сегодня, несмотря на то, что на улице La Primavera, весна, сегодня 20 октября, на улице 28-29 градусов. Погода просто шепчет. Вот. Шикарная, солнечная, теплая. В общем, как-то даже и настроение высоко-высоко в плюсе. Вот. Поэтому наслаждаемся выходным днем, интересно проведенным, кстати. Вот. А вечером, не знаю, чего-нибудь приготовим вкусное. И, может быть, киношечку какую-нибудь посмотрим. Вот. В общем, по-уютному, по-домашнему. Я не перестаю восторгаться и удивляться, в насколько красивом городе мы живем. И правда, вот мы идем, и глаз радуется, нам красиво. Мы с Дашей нашли тут какую-то детскую площадку на аллейке в тени. Ой, так классно. Ребенок играет на горке, батя сидит, статьи читает и обучение проходит. Мама тоже воздухом наслаждается. Прекрасно, я считаю, понедельник. Вот. Мы решили провести его вот так. Вы видели, да? Когда не хотела в грязь. Либо в грязи бы сейчас оказалась, либо в мусорке. Вот. Ну, Даша, спас еле-еле. Вот. А вообще видели, да, какие детские площадки здесь шикарные просто, огороженные отдельно, с качелями, со всякими там горками, ползалками. И даже питьевой фонтанчик стоит рядом. Вот, очень как-то уютно там. А когда в тени, это вообще шик и блеск. У нас понедельник вечер, мы идем в гости, да не просто так, а по двум особым поводам. Ола! Ола. Ну что? Все, переехал. Не разговаривает пока. Да. А я все ждал. Ребят переехали в новый дом, в новую квартиру и сразу же, буквально на следующий же день, позвали нас в гости.
Ну, хвастайся. Что тут у тебя? Не знаю, просто чил-зона. То есть мы тут можем чаи с тобой гонять? Да, пожалуйста. Я здесь, наверное, буду созвоны проводить. А, Здесь то же самое. это что за остановка? Да, тут трава. Ну, в целом тут то же самое. Вот из этой двери вот туда не выйти, надо возвращаться и обходить. И тут такой вот, я не знаю, платье, как правильно сказать. Тоже чил-зона, но на улице мы тут прикольно сидели. Равни пол по траве. А пока он спал, мы сидели на скамеечках. Где мы мясо будем жарить? Это на крыше. Но сначала к нам. Милости прошу к нашему чувашку. Привет. С новосельем. Спасибо. Как необычно у вас. Из гостиной окно в кухню. Прикольно. Ну да, это на самом деле для хозяйки, наверное, и для хозяина приятно, когда ты там готовишь. Если хозяин, как ты. И ты со всеми. Вот. Ну или посуду моешь. Две раковины, чтобы никому обидно не было. Короче, смотри. Причем я думал, что это может быть какой-то питьевой кран, но нифига. Ну, полноценная раковина для того, чтобы мыть посуду. Вдвоем. Да. Типа один тут, а второму... будет мыть посуду? Ну, тут, конечно, такая, типа, кухня, знаешь, не чтобы самому готовить, чтобы пригласить сюда, наверное, повара. Просто тут, ну, вообще нифига не комфортно. Либо, ну, к такой планировке они привыкли. Мне лично комфортнее, когда, там, не знаю, у тебя есть какое-то пространство, вот как у тебя, как у меня в полной квартире. Ну, вот тут они решили поставить Тут стенку. кухня больше, чем на предыдущей Ну, квартире. она, конечно, больше, но вот она вот такая, что мы с тобой будем вот так расходиться. Чисто для Саши кухня. Ну, кстати, вот да, зачем-то они поставили вот эту вот стенку. Стенку, ну, блин, я не понимаю, зачем она нужна. Что клево. Ребенок спит, ты можешь там посудой шуршать, мыть ее. Наверное, все-таки ты прав. Это для повара. Для Да, повара. наверное. А ты чего такой серьезный-то, а? Чего такой серьезный? No react. Тоже достаточно большой санузел. О, Спальня тоже небольшая. Ну, мне кажется, норм. Кондей старый. Видишь, у него пожелтевший. Сколько дома, наверное, мне кажется, лет 15, вот столько же и кондея. ну сейчас идет акция на кондеры нового поколения и новой энергоэффективности. Скидки и рассрочки. Скажи хозяйке. Я тебя умоляю. Ничего менять не будет. А еще есть второе событие. Вот этот вот гражданин теперь стал гражданин. Да, теперь я гражданин. Но я бы даже сказал не второе, а основное событие все-таки. Квартиру можно поменять каждый раз. Да, а гражданство уже все с ним до конца. Серега, я тебя поздравляю. Спасибо. Неси это с гордостью и с радостью. Давай чокнемся с подписчиками. Да. Ну вот, мы поднялись наверх, а тут у ребят такой красивый балкон. Такой красивый. Во-первых, вот тут зал. Можно смотреть, как люди занимаются спортом. Вот. А вот в эту сторону вот это вид. Вот это вид. И вон видно прям как самолет садится. Так. Вот видишь, ну он такой. Ну, кстати, он не такой большой, как из себя представлял. Экопарк. Ну что, с гражданством тебя. Спасибо. Аргентинец. Спасибо. Every stop, baby, oh, it's showing. If I should stay, you find a reason to leave. When I'm busy, that's the time you are free. Just tell me what should I do? Ну что, Серега, тебе это, Милей руку жал? Да, я лично с ним встречался, он мне из рук паспорт передал. Угу. Потом я проснулся и поехал на присягу. Сколько времени ты в итоге получал паспорт? Ну, если считать вот дату, когда мы подавали документы, это было 10 ноября, то есть мы получили быстро свидетельство о рождении, хотя даже нет, чуть позже, где-то числа 12-13 мы получили свидетельство о рождении, отнесли, и все, начался процесс, получается. 11 месяцев заняло время, 10 месяцев заняло время от подачи до решения суда, и 11 месяцев до клятвы и получения гражданства, то есть бумажки вот этого. И по стоимости вышло
3600 на 2 человек, если не считать там всякие переводы, бухгалтеров и так далее. То есть 3600 это вот то, что мы заплатили адвокату Сантьяго Ронцеро. Ему спасибо. Фу, ребят, у нас что там, октябрь, конец октября, это как в северном полушарии конец апреля, и вот у нас на улице уже 29 градусов. Мы решили воспользоваться неоспоримым преимуществом и прекраснейшим бонусом нашей квартиры, это бассейн на крыше. Вот так вот теперь будут проходить мои обеды. Ноги просунь куда? Иди. Нет, не так все плохо. Это кто? Леона, смотри, Леона. Папа сейчас только не пугает. Леона, иди сюда. Тихо. Нравится? Ну, что хочется сказать. Взрослый бассейн — это вам не детский бассейн. Тут попрохладней. Вот. Подмерзла она, видимо. Или просто не ожидала, на самом деле, такого поворота. Но хотя под конец уже нормально. Уже плыла. Все как обычно. Адаптировалась, да? Полибашечка моя. Не снимать тебя, да? Не снимай меня. Ну что, у нас уже на самом деле вот летняя погода, и настало время вернуться к подарку Любы мне на день рождения. Кто не смотрел, вот ссылочка на выпуск, посмотрите. Интересно то, что она подарила мне гольф. И сейчас время забронировано, нас ждут, идем играть в гольф. Ну, помимо того, что я думал, что это спорт для пенсионеров, оказалось очень даже энергозатратно и очень интересно, между прочим. Особенно, если с вами работает настоящий профессионал. Вот. Отщелкали мы сколько? Кстати, вот это София. Привет. Сколько мячиков мы отщелкали? 60 мячиков. 60 мячиков. Первое занятие, это даже очень комфортно. Ну, вот оно и бежит все. Ну, у меня были, конечно, естественно, это мое первое занятие, и такие себе удары, но несколько было дальше, чем видно. Спасибо большое, очень понравилось. Вот. Как можно с тобой связаться, если кому-то вдруг захочется тоже поиграть? Хорошо, я оставлю его внизу. Большое спасибо. Вот. Спорт классный, место классное, а еще это на свежем воздухе, в хорошей компании и с красивыми видами. Поэтому все звезды сошлись. Приходите. И вот София сказала, что в Аргентине очень много полей для гольфа, это довольно развитый вид спорта. Я считаю, что я очень интересно провел здесь последний год. Я познакомился с гольфом, я побывал на поло, я даже побывал на скачках. Черт возьми, я выгулил свое белое поло. Да, это какие-то новые развлечения из светского общества. Ребят, сегодня вечером я иду на бал, костюмированный бал по мотивам «Мастера и Маргариты». Люба организует его в старинном особняке. Вот, поэтому
Иду готовиться, решил ради такого дела пора постричься. Ну и что, какой-то, раз это костюмированный бал, я пытался найти здесь костюм, даже нашел, но из-за того, что Хэллоуин, очень сложно арендовать этот костюм. Вот, очереди очень длинные и совершенно не двигались, но Люба сказала, что выручит меня какой-то маской. Хотел замутить костюм квадробера, но Люба выручит. Поэтому вот, до встречи. Мяу. Ну а насчет стрижки, было вот так, а стало вот так. Вечериночка, я иду. Конечно же, про маску Люба забыла. Ребят, мы на вечеринке у Любы, но это, конечно, просто отвал башки. И в некоторые костюмы это реально отвал башки. Тут есть какие-то мумии, есть Святой Отец, есть какие-то мексиканские наряды, генерал, в конце концов, какой-то. И все очень красиво и очень стильно. Ну и также огромная программа с интересным шоу. В общем, Люба постаралась. Давайте ее послушаем, что она тут придумала. Люба? Ну что, сегодня у нас бал «Мастер и Маргарита» по роману Михаила Булгакова «Мастер и Маргарита». Это прекрасный бал. У нас сегодня просто роскошные костюмы. Да, вот они. Просто спасибо нашим чудесным гостям, которые готовились, наряжались к этому событию. И вообще, я обожаю Хэллоуины. И каждый год в Буэнос-Айресе я провожу такой бал. Один раз в год только. Вот оно. И где-то Воланд. У нас здесь Воланд, Маргарита, кот. И, конечно, Берлиоз с отрубленной головой, но самое интересное еще будет. Добрый вечер, дорогие друзья. Я рада приветствовать всех вас здесь, в эту ночь. Вы собрались здесь, так, как это и должно было произойти. В эту ночь границы стираются. Мы с Дашей очень любим мультик, называется «Тайна Коко». В нем рассказано про один интересный мексиканский обычай. Это называется Dia de los Muertos. Это День мертвых. И в отличие от всех других культур, где принято оплакивать мертвых, здесь вспоминают с радостью. И тут прям карнавалы, наряды и очень интересные обычаи. В общем, мы решили сегодня сходить в мексиканское посольство и посмотреть, как оно выглядит на самом деле. Ребят, ну это, конечно, полная жесть. Тут просто вот целый квартал вот от посольства, который в середине квартала, вот полквартала сюда, полквартала туда, но это не все. Это очередь, она потом идет за угол, и там еще. В общем, весь квартал, видимо, окутан этой очередью, но мы не будем столько ждать, это кошмар. Вот, поэтому, увы и ах, ну, будем смотреть снова, значит, мультик «Тайна Коко». Вот. На этом наше приключение вот так быстро и закончилось.
Ребят, мы правдами и неправдами зашли, мы сказали, что мы журналисты, у кого-то даже из нас есть удостоверение, у кого-то есть канал, который вы сейчас смотрите, и в принципе этого было достаточно. 5-10 минут в очереди, и мы уже внутри. Конечно, стоять в живой этой очереди нет никакого смысла, это просто на 400 метров в одну сторону, на 400 метров в другую сторону, это какой-то кошмар. Ну, по крайней мере, мы прорвались, вот именно вот так это называется. Ну, пойдемте смотреть, что там есть. Пройдя через здание посольства, мы попадаем во внутренний дворик, в котором реально все украшено, играет музыка. И как центр этого праздника, это алтарь со множеством свечей. И все идут туда. Пойдемте посмотрим, что там и почему все стекаются именно в ту сторону. У нас тут мексиканская вечеринка под греческие песни про сиртаки, да? А на выходе всех угощали водой, хлебом, ну типа такая булочка, и горячим шоколадом. Вот такой вот праздник, День мертвых. Интересное культурное событие. Нам понравилось, и было очень ярко, и красиво, и музыкально. И вообще мексиканская культура очень необычная, интересная. Так что однозначно хороший опыт. Все очередь, это все туда стоят люди, чтобы увидеть то, что вы только что увидели. И поток этих людей, по-моему, вообще там не заканчивается. И, кстати, да, хорошо, что Люба мне вот такую методику подсказала, потому что в Аргентине блогер приравнивается к журналисту. И так как мы освещаем события и показываем на широкую аудиторию какие-то городские моменты, да, мы здесь журналисты, поэтому классно, я буду таким способом пользоваться, потому что вот это вот все я бы даже не стал стоять. Ну, а вам повезло, вы это все увидели без всяких очередей. Поэтому, ребят, ставьте лайк обязательно, подписочку, кто не подписан. И классно, что мы это увидели.